Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода все такая же. Сегодня было очень-очень тепло. Светило солнце, как и в предыдущие дни. Температура, уже можно сказать, на солнце была до 30 градусов. Сейчас на моем градуснике плюс 23. Но солнышко спряталось, и смотрю, на небе появились такие довольно-таки большие тучи. Не смотрела прогноз. Может быть, дождь намечается, а может быть и нет. Все-таки на завтра, на послезавтра снова обещают снижение температуры. Ну, посмотрим, как оно будет. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе, можно сказать, спокойная сегодня. Никаких бахов, взрывов, звуков, ничего такого я сегодня не слышала. Сирена, конечно же, включается. Включается, как обычно. Во всем остальном город живет. Все в городе продолжает работать. Транспорт ездит. Ну, а наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. И еще раз повторю, не буду больше разжевывать. Уже 100 раз об этом говорила. Кто не понимает, что я имею в виду под выражением «пытаются жить своей обычной жизнью» или «живут своей обычной жизнью», ну, извините. Если хотите знать, почему я так говорю, посмотрите более ранние видео. Чем я сегодня занималась? Стиркой, немножко уборкой. Ну и, конечно же, была большую часть времени на кухне. Не могу нарадоваться на свою мультипечь. Готовлю в ней, проверяю рецепты. Сегодня сделала 2 блюда в мультипечи. Сырники и запекла рыбу. Все получается идеально. Еще я сегодня приготовила салат. Ну, у меня немножко осталось куриной печени. Вспомнила об этом салате. В сегодняшнее видео я добавляю рецепт этого салатика, а уже сырнички, рыбку покажу завтра. Просто, ну, у меня нет слов. Я настолько довольна этим подарком, что даже не передать словами. Сегодня еще проводила эксперимент с сиренью. Что за эксперимент? Можете посмотреть дальше. Но я так понимаю, что все удалось и все получилось. Смотрите, какое небо у нас. И вот летают стрижи. Но они улетают очень высоко. Слышите, как пищат? Кричат. Вон они кругами наматывают. Я не знаю, видно вам, не видно. Наверное, не видно. Что-то я их не вижу вот низко во дворе. Они все время высоко. Ну, может быть, когда-то сниму. Но небо, конечно, сегодня, видите, какое. Так, друзья, кто-то написал в комментариях, что сирень надо ставить в кипяток, чтобы долго стояла. Я поискала в интернете и нашла, действительно, люди так и делают. Конечно, жалко, если пропадет, но проверить я должна. Значит, сейчас я еще подрежу вот здесь веточки. Нужно отбить их молоточком, налить кипяток и поставить. Вот молоточком побила вот так вот. Там, где срез или слом сирени. В общем, как бы расплющила. Ну и наливаю кипяток в банку. Очень длинные ветки. У меня нет большой вазы, поэтому ставлю в банку. Вот смотрите. Лью кипяток. Вау. Хватит, наверное, полбанки. Ну что будет,
ставлю сирень в кипяток. Конечно, какой-то немножко варварский способ. Но я уже много видела, что так и надо делать. Так. Такие длинные ветки, но не хочется мне их ломать. Все, осталась одна веточка. Ну все. Пусть стоит. Буду рассказывать о результате. Ну, что я хочу сказать. Прошло 6 или 7 часов, как я поставила эту сирень в кипяток. Сказали, мам, в кипяток ставить. Я поставила ее. Ничего с ней не происходит. Мне кажется, даже она ожила. Вот как на дереве она себя чувствует. Посмотрите, какие листья. Отлично себя чувствует. Андрей говорил, говорит, через пару часов она загнется. Вот так. Я когда-то слышала, ну, загнется. В кипяток поставили. Слышала когда-то об этом методе, но забыла. То есть об этом способе. И вот сейчас напомнили. Действительно, сирень стоит. Но так как она сегодня ж сорванная, она бы и так стояла. Посмотрим, что с ней будет завтра. Одну белую я поставила в кипяток, а ту сиреневую не ставила. Вот просто хочу проверить, какая же сирень простоит дольше. Осталось у меня немного жареной печени, грамм, наверное, 80. Решила сделать Андрею салатик с печенкой. У меня маленький салатничек. Если делать вообще-то на стол или на праздничный стол, то, конечно, нужно продуктов больше. Я напишу количество продуктов, которые я использовала. Ну, а вы знаете, что это на маленькую пиалочку, на маленький салатник. Печенку я мелко порезала. Можно потереть на терке. Печень можно отварную, обжаренную, запеченную, какую хотите. Сверху смазываю чуть-чуть майонезом. Порезанный лук и натертую морковку нужно припустить на сковороде с небольшим количеством растительного масла. Обжаривать ничего не нужно. Самое главное, чтобы лук и морковка немного обмякли. Остудить. Остывший лук с морковкой выкладываю сверху на печень. Далее слой маринованного огурца, порезанного брусочками или соломкой. Теперь чуть-чуть майонеза. В принципе, здесь майонеза много и не нужно. Теперь вареное яйцо, натертое на терке. Также чуть-чуть майонеза. И сверху посыпала натертым сыром. Майонезом сверху смазывать не нужно. Я просто по краям точечки такие поставила. И из огурца маринованного сделала цветок. Из зеленого лука такие перышки. Все, салатик готов. Немножко нужно дать ему настояться в холодильнике. И можно подавать. Что хотела сказать еще. Если готовить побольше, значит, слои до сыра можно повторить. Салат будет объемнее, выше. А сверху уже сыром украсить. Салатик настоялся. Надо, конечно, его попробовать. Я только попробую, а остальное будет Андрею. Я такой салат делаю часто, поэтому и так знаю, что он очень вкусный. Вот так он выглядит. Пробую. Все просто и очень-очень вкусненько. Так что готовьте. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно.
Надеемся, что так будет и дальше. Всем тишины, спокойствия, всем скорейшего наступления мира, всем добра, здоровья, берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.